Наши показатели – это КТГ и КИО фабрики. КТГ – это коэффициент технической готовности оборудования, а КИО – это коэффициент использования оборудования. Чтобы было понятней, допустим, мы планируем ремонт на год. Мы берем определенный межремонтный период и закладываем определенные часы на ремонты. Это так называются планированные ремонты. Ну, как вы знаете, бывают и аварийные ремонты, что, конечно, минус большой для нас, как и для бизнеса, компании в целом. Поэтому наша цель – это по возможности сократить аварийные ремонты и проводить плановые ремонты качественно, ну, и в положенный срок, ну и безопасно, соответственно. А КИО – это коэффициент использования оборудования, то есть отведенный период, допустим, за год 8760 часов, минус время часов на ремонты, которого было, остается КИО. Это когда оборудование работало и приносило прибыль компании. Наша команда называется «Управление техническим обслуживанием оборудования фабрик». У нас в управлении ремонта это две фабрики. Это сульфидная фабрика и калинизированная фабрика. То есть фабрика по переработке калинизированных руд. В нашем управлении службы такие, как служба планирования, которая непосредственно занимается планированием, как недельным планированием работ понедельно, то есть персонал должен быть постоянно загружен и работать, ну и приносить пользу бизнесу компании. Но у нас есть служба механиков, это служба maintenance. Туда входит главный механик, начальники участков, мастера, ну и сами рабочие механики, соответственно. Они занимаются превентивным обслуживанием оборудования. Стратегией у нас занимается служба надежности оборудования и превентивного ремонта. Служба электриков есть. В эту службу электриков и instrumentation, это служба электриков и КПА, входит также служба DCS. DCS – это АСУТП, автоматизация системы управления производством. У нас есть SCADA 800 XI, наш производственный процесс автоматизирован по современным технологиям, применяется система 800 XI. И вот наши ребята занимаются технической поддержкой данной системы, это АСУТП. Инженерная служба также входит в наш состав управления ТО. Там в основном инженера-механики. У нас стандартный ППР это 36 часов, но в зависимости от набора объема работ он может сократиться до 24-18 часов. Это зависит все от критичности состояния оборудования. А максимальный ППР у нас был 5 суток, 150 часов. Это когда требуются большие объемные ремонтные работы, и которые требуют привлечения дополнительного персонала по технической поддержке для выполнения качественного и своевременного работы. Так как мы живем в резкоконтинентальном климате, то нам лучше проводить ремонт межсезонья и летнего, и зимнего. То есть. Поэтому большой ППР у нас в основном происходит осенью, в октябре, как и было в этот раз. Да. У нас был последний ППР, у нас был 5 суток,
Прошел достаточно эффективно. Конечно, были моменты, которые необходимо улучшать, не без этого. Были где-то задержки по времени, то есть мы закладывали одно время на ремонт, исходя там из истории, но, к сожалению, мы не совсем можем планировать прямо вот от А до Я. Бывает, вскроешь оборудование, а там больше объем работ, который необходимо выполнить. К любой работе у нас идет детальная, тщательная подготовка. То есть у нас есть ряд процедур, которым мы придерживаемся для подготовки. Основной ППР – это скопление рабочей силы в большом количестве людей, то есть очень много работ повышенной опасности, поэтому необходимо очень тщательно подготовиться и вести контроль этих работ. Это очень важно, чтобы эта работа прошла, самое главное, безопасно. Для ППР очень важно, чтобы у нас в наличии были все запасные части. Мы подготавливаем, и запасные части не должны храниться на складе до ППР. Мы их подготавливаем и вывозим на рабочие места, чтобы они были уже там за определенное время. Последний ППР из нового мы установили смарт-болты на мельницу Псы. Это можно без разбора и без остановки мельницы мониторить состояние болтов, как они у нас затянуты. У нас установлены смарт-болты на разгрузке сагмил и на разгрузке шаровой мельницы номер 1. Крепление футировок, они у нас крепятся на болтах, и получается, при работе фабрики не было ранее возможности именно отслеживать, болты ли у нас затянуты, не затянуты. А сейчас, получается, подходя к мельнице, мы можем увидеть именно, как у нас затянуты эти болты. Плюс к этому мы можем также видеть историю самых болтов. Мы закручиваем на болты футировки, и она через Bluetooth передается планшету. Также у нас есть онлайн-мониторинга. Это на 102-м конвейере, это наш основной магистральный конвейер протяженностью 2,5 километра. Там у нас установлена система мониторинга транспортерной ленты, именно 24/7. Она там стационарно установлена, она отслеживает именно работоспособность ленты, отслеживает состояние тросов именно внутри ленты. Там получается сканер, устанавливается сканер на ленту и передается на главный монитор. Лента вращается, да, и она, получается, сканирует ленту и смотрит состояние тросов. Мы раз в 3 дня его выгружаем, анализируем, появились ли у нас дополнительные повреждения. Скажем, данный инструмент, нам помогает, мы увеличиваем периодичность наших визуальных инспекций, потому что у нас есть система, которая отслеживает состояние.
И плюс к этому в зимний период стоять на натяжной станции с телефоном, снимать на замедленную съемку, это очень неприятно, я так думаю, в минус там, 30 градусов. Раньше мы, получается, снимали на телефон, а смотрели именно состояние ленты, потому что там, скажем, визуально смотреть, может что-то пропустишь. И приняли решение снимать на телефон. Именно холостой вид, именно не рабочую сторону. Так как мы обладаем, так сказать, ограниченным штатом наших работников, на ППР мы привлекаем подрядчика как техническая поддержка, которые нам помогают, выполняют ППР. У нас создана система бригадирства, то есть наши люди это бригадиры с 5-6 разрядом, механики, электрики, киповцы. А наши бригадиры участвуют в ППРах, и они руководят бригадой подрядной организации. Потому что подрядная организация, это, соответственно, они действуют по контракту, по договору, они приезжают, но это не их оборудование, у них маленько другое отношение.